Добрый день! Как дела у ветерана гонок? Отлично! Ветеран пока в строю. И просит Серьезно, больше- даже не верится, что я соревнуюсь с самим Маккуином в конце его карьеры. Что значит в конце? Почему? Спасибо, друзья. Я признателен за такое внимание. Благодарю. Привет! Джексон Шторм, верно? Здорово ездишь. Ого, спасибо, мистер Маккуин. Какое счастье и честь выиграть у второго номера в спорте. Спасибо. Ой, я второй, а первый кто? Ты? Вы верно поняли. Эй, Маккуин, как дела? Не переживай, ты хорошо поездил на своем веку. Можно и на пенсию. Шторм вырывается вперед! Невероятно! Маккуин встает! Он уступает! Маккуин отстает!